Всем привет, дорогие ребята! Сегодня мы открываем скинчик, который мне нравится. Ну и сегодня, конечно же, последний начался месяц лета. Эх, скоро в школу, но ничего страшного, зато мы открываем скинчик Хаттер! Погнали!
что ж, друзья, мы получили долгожданный наш скин. И музыку я подобрала как раз под последний месяц лета. Теперь нам надо с вами прощаться. Подписывайтесь на мой канал в Инстаграме, оставляйте комментарии, ставьте лайки. Ой, это что еще такое? Что? Мне такое не по силам. Извините, на 350 тысяч отменяются, но, ребята, оставляйте комментарии и скажите, как вам моя песня «Ноябрь». Скоро выйдет видео с Бравл Старс. Ну а теперь, друзья, подписывайтесь на мой канал в Инстаграме, но и также на мой канал Затаграния в Телеграме. Ну и на еще один канал Затаграния. Аватар Роблокс тоже в Телеграм. Там вы увидите перемонтированное это же видео. Ну а теперь что? Всем пока!